Это будет видео посвящаться больше тем, кто сейчас замерзает. Мы во Флориде, и мы приехали сегодня, что делать? Собирать клубничку. Клубничка у нас. Уже несколько времени, уже сезон. Сегодня выходные, народа побольше. И мы собираем клубничку. Итак, ребятки, что здесь хорошо? Так это клубничку можно кушать сколько ты хочешь. Так что можно приезжать сюда голодненькими и кушать, и кушать. Что Лизочка сейчас и делает. Старичок, расскажи, что ты тут делаешь? Я собиралась здесь. Ну, я ты устал? Покажи, что это у тебя там? Сколько ты набрал? Это смотрите, как здесь выращивают. Здесь пленочку, чтобы лишнее, что травка не росла. И тут стоит водичка, прыскается, да, и поливает она. Ребята приехали на своих квадроциклах или мотоциклах, и сейчас будут трамплинчики прыгать. А эти мальчишки кушают клубнич. Смотрите, как травки нету, только растет клубничка, и выбираем. Морячочек, будешь клубничку? Все продумано. Дорожки, где можно проехать. Трактора, машинки поливаются, стоят. И травка лишняя не растет. Все, что нужно. Берем и кушаем. А ну-ка покажи, кто съел клубнику всю? Кто это съел всю клубничку? Видишь оранжевый еще? Это нельзя. Вот смотри, какие красные, Эрик. Посмотри. Бутузика. Они вот такие должны быть красные. Эти все еще идешь, не белые. Собираешь, набираешь. И паунд стоит 2,50. Органик, ребята. Кушайте и будьте здоровенькие. Вот гены передаются у детей. Все пошли в бабушек, дедушек. Среди помидорчиков. Марик, что это? Клубничка. О! No, please, no, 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 no. Вот она, счастье-то. Я собрал там помидоры. Вот такие. Мы съем 7 помидоров. 7? Да. Посвящается всем тем, кто не с нами. Собираем клубничку. И Эрик что? Дедушка, бабушка, внук весь в вас пошел. Смотри, целую корзинку набрал кого? Помидорчиков. Хорошо зимой во Флориде. Вот почему все бабушки, дедушки приезжают во Флориду зимой. И нашим малышам, карандашам благодать. Хочешь, собираешь помидорчики и клубничку. Хороша зима во Флориде. 22 градуса по Цельсию. Помидорчики рядышком и клубничка рядышком.
все для человека. Кушай, наслаждайся. Ребята топчат.